Дорогие гости!
să-l cadin, peste meleagul meu nețărmurit. Slavă țăranului ce întregul an hodină n-are și țara sa din suflet și-a iubit. Bună ziua și bine ați venit la frumoasă sărbătoare, dragi oaspeți! Suntem nespus de bucuroși să avem alături pe președintele Republicii Moldova, domnul Igor Dodon! Președintele raionului Dubăsari, domnul Grigori Policinski. Domnul Davidov Mihail, conducătorul Rossotrudnicstva Republica Moldova. Președinții comisiilor de specialitate. Primari ai localităților. Delegații oficiale din Crăjov, Ucraina. Delegații oficiale din Sabinka, Rusia. Sabinka. Oaspeți onorați din România. Consilieri raionali, cetățeni de onoare ai raionului, conducători ai instituțiilor, agenții economici din agricultură și industria prelucrătoare, meșteri populari și locuitori ai raionului Dubăsari. Vă mulțumim pentru prezența dumneavoastră în această zi și frumoasa sărbătoare de start, toamna de aur la Nistru, la Mărgioară. Astăzi sper să ne bucurăm împreună de frumoasele realizări ale agricultorilor, ale tuturor celor care iubesc pământul. Știți, am gustat vin la Molovata veche, deci, și găluci am gustat. Dar în același timp, eu cred că pentru fiecare cetățean a Republicii Moldova este o bucurie enormă când ajunge toamna și vede rezultatele roadelor sale. Atunci când mers prin sat și mirosul ăsta de căpșună albă sau neagră, cum se numește la noi la țară, care fierbe, atunci când greu, dar reușești să strângi toate roadele și să pui în hambar, eu vreau, dragi locuitori raionului Dubăsari, să vă felicit cu această sărbătoare frumoasă. Eu consider că acest an a fost un an bun pentru toți. A fost un an bun pentru agricultură, a fost un an cu roade. Acum este important să avem și, cum spun de obicei oamenii la țară, să avem și un preț bun la această roadă. Dar nu în ultimul rând am venit la acest eveniment a dumneavoastră să vin în susținerea domnului președinte raionului. Pentru că eu consider că domnul Policinski a făcut foarte mult pentru raionul dumneavoastră. Noi ne cunoaștem de mult când puneam pe roate lucrurile aici în raionul dumnealui. Când am cooperat împreună cu diferite ocazii. De aceea, domnul președinte, ca să cunoască întreg raionul, aveți toată susținerea din partea președintelui Republicii Moldova. Lucrul ăsta cred că contează și este important. Отдельно я хочу поприветствовать наших друзей из Украины, из Российской Федерации. Мы сегодня уже имели возможность обменяться мнениями. И когда мы говорим о том, что у нас хороший урожай, когда мы говорим о том, что у нас хороший год, нужно признаться, что в этом году у нас существенно вырос экспорт наших товаров на российский рынок. Поэтому у нас и по винограду, кстати, рост, что вы знали, дорогие друзья, рост экспорта по столовым сортам винограда 19 раз в Россию за первые 7 месяцев. И по другим товарным позициям. Поэтому я хочу поприветствовать наших друзей из России, сказать им большое спасибо за то понимание, которое они оказывают нашей стране. Спасибо большое. Я думаю, что у нас впереди еще очень много больших достижений. Рестим вас приятен. Ку сарбатория диастась, ку томна диаур. На ной спуни томна си нумар бубочи, аз нумар аз бубочи. Toată ziua pânsara și mâine și poi mâine enumărați și eu cred că avem ce număra. Cu Doamne ajută înainte, cu sărbătoarea! Vă rog să aplaudăm momentul înmânării unui colac, unei pânici pentru domnul președinte din partea agricultorilor raionului Dubăsari. Onorată asistență, stimate domnule președinte Republicii Moldova,
Уважаемые друзья, коллеги, гости, eu astăzi vreau, la sigur, să felicit agricultorii noștri, să felicit țăranii noștri, să felicit intelectualitatea Raionului de Băsari cu această frumoasă sărbătoare. Astăzi, al cincilea an la rând, noi organizăm aici, la Coșnița, festivitatea care se numește Toamna de Aur la Nistru la Mărgioară. Eu sunt convins că doar prin muncă, doar prin... Haideți să aplaudăm! Doar prin dragoste de țară, doar prin dragoste de muncă și pământ, noi avem posibilitatea să realizăm ceea ce ne dorim noi. O bunăstare, pace și înțelegere. Astăzi... Astăzi, la sigur că avem și o susținere din partea Bunului Dumnezeu, fiindcă timpul ține cu noi. Astăzi, alături de noi, sunt oaspeți din Ucraina, din Rusia. Am să vă rog foarte mult, locuitorii raionului nostru, oaspeții noștri, avem oaspeți din alte localități a Republicii Moldova. Am să vă rog foarte mult să le acordăm atenție prin bucatele noastre, prin vinurile noastre gustoase. Și la sigur că am să vă rog foarte mult să susținem micuții și artiști, și acei mici și acei mari, pentru că ei merită aplauzele noastre, fiind aici alături de noi, în aceste costume naționale foarte și foarte drăguțe. Felicitări, stimații mei, încă o dată vreau să mulțumesc colegilor din cadrul Consiliului Raional de Băsari, vicepreședinților mei, acelor colegi din cadrul Consiliului Raional de Băsari, consilierilor raionali, care au binevoit să aloce sursele financiare pentru organizarea acestei activități frumoase. Și sigur că domnilor primari, conducătorilor de instituții care au venit aici organizând aceste frumoase expoziții de artă, de cultură și de tradiții naționale. Eu cred că activitatea noastră va contribui semnificativ la aceea ca agenții economici, agricultorii noștri să-și demonstreze abilitățile sale, să-și vândă producția sa, să avem posibilitate, cum a spus domnul președinte Igor Dodon, să stabilim relații cu Federația Rusă pentru a merge peste hotare, să stabilim relații cu alți parteneri care doresc producția noastră de calitate din raionul nostru, din țara noastră, Republica Moldova. Și eu cred că cel mai important este faptul că noi dorim să promovăm prietenia, înțelegerea, pacea între popoare, prezența colegilor, artiștilor, conducători de instituții publice din Ucraina, în cadrul Euroregiunii Dniestr, din Federația Rusă, dat fiind faptul că mă cunosc personal cu, deja de 8 ani lucrăm în cadrul Consiliului Europei cu guvernatorul din Federația Rusă, doamna Orlov Svetlana Iurievna. Toate lucrurile acestea sper foarte mult că vor contribui și la rezolvarea diferendului transnistrian. Este absolut important, domnule președinte, stimați locuitori, să tindem, să lucrăm, să facem tot posibilul ca noi să avem o imagine, un image pozitiv pentru frații noștri care trăiesc în regiunea transnistriană. Doar prin pace, prin muncă și prin bună dispoziție, prin prietenie, noi putem să fim uniți. Așa e sau nu? Vă mulțumesc încă o dată sincere felicitări cu această sărbătoare. Уважаемые друзья, коллеги, самые искренние поздравления вам, самые искренние слова благодарности за то, что приехали из братской Украины, из братской России. Я абсолютно уверен, что вот именно такими мелкими, конкретными шагами, но мы сможем действительно реализовать нашу мечту. Жить в мире, дружбе и согласии, уважая друг друга, помогая друг другу. Я хочу передать через вас нашим друзьям, вашим жителям, ваших населенных пунктов самые искренние пожелания мира, спокойствия и успехов. И приезжайте к нам в Молдавию, потому что у нас действительно великолепные люди, великолепная молодежь, великолепная сельхозпродукция и великолепный дух братства. Спасибо большое. Спасибо. Александр Селович Разов, глава администрации Собинского района, пожалуйста. Уважаемый Юрий Николаевич, уважаемый Григорий Владимирович, уважаемые жители Дубасарского района, гости нашей делегации, гости из Украины. Мы второй раз на празднике и восхищены, и удивлены вашей продукцией, вашей дружбой. И сегодня
Мы сотрудничаем с Дубасарским районом Республики Молдовы. И мы являемся образцом этой дружбы. Мы не могли не приехать сегодня на ваш праздник и, разумеется, не могли не вручить подарок от нашей древней Владимирской Суздальской земли организатору нашего сотрудничества, президенту Молдовы Игорю Николаевичу Дадону. В России самая древняя и самая почитаемая икона – это Владимирская икона Божьей Матери. Поэтому мы вручаем в дар частицу нашей России президенту Молдовы Игорю Николаевичу Дадону. Пусть крепнет дружба во всем мире и между нашими народами. Ofer cuvânt colegului nostru, locțiitorului administrației din Crișopul, domnului Valentin Nicolaeș. Пожалуйста. Шановний пане президенте, шановна громада Дубасарського району. Я перехожу на русский, чтобы меня понимали. Я вас поздравил всех с праздником, вашим золотая осень. С праздником урожая, сельского хозяйства и переработающей промышленности. Желаю вам хорошего настроения, крепкого здоровья и, конечно, чтобы мы с вами были в очень хороших дружественных отношениях. Мы представляем ваш Крижополь Винницкой области, Украина. Я уверен, что многие из вас были в Крижополе или хотя бы приезжали. Пожалуйста, приезжайте к нам в гости. Всего вам самого наилучшего. Дорогой президент Игорь Николаевич, я хочу от Крижополя вручить вам такую, презентовать наш Крижополь Винницкой области Украины и подарить вам такую фигуру, статую парня. Эту фигуру покупали в Украине, но она чем-то напоминает мне Молдову. И обязательно, чтобы была у вас полная чаша. Виноград ваш, спасибо за виноград. Спасибо большое. Уважаемые друзья, Игорь Николаевич, разрешите, пожалуйста, от имени Дубасарского районного совета поблагодарить наших коллег из Украины, из России и, конечно, презентовать им хлеб от имени наших тружеников Дубасарского района. Пожалуйста. Сам все лучше это вам. Спасибо большое. И украинской делегации. Аплаузы для нас, вам не будет. Большое вам спасибо. Ши диспозиции плакут и ноу тутурор ин континуари. Игорь Николаевич, са трăiți cu sănătate, cu verticalitate și să știți că pentru noi, pentru Raionul Dubasari, susținerea dumneavoastră în calitate de președinte este cu adevărat foarte importantă. Mulțumim foarte mult! Aplodismentele noastre pentru domnii conducători, orașul Lachinsk și satul Dorotskaya. Felicitări! Următorii să invit satul, reprezentanții, conducerea satului Oxentia, domnul Valeriu Rusu. Aplodismente, vă rog! Și... И Рождественское сельское поселение, глава администрации Пахтанова Алла Викторовна. Просим вас. Чуть-чуть. Аплаузы наши, стимац коллеги. Семья за вас к юрмой поняла, что было.
меняйте. Папками. Маловато. Aplauzele noastre pentru colegii de la Oxentia. И Осерховское сельское поселение представляет глава администрации Захарова Светлана Евгеньевна. Светлана Евгеньевна и Маловато. Игорь Брынзов, дону примар. Они вчера уже подружились. Поселениями. Заслонение полно сделали. Вы держитесь на нас. Felicitări, aplauzele noastre. Шатрич Сворогович. Рядом друг с другом. Пожалуйста. Елена. И următоarea primărie este primăria Маловато Нова. Domnul primar, vă rog să vă apropieți. Domnul Gazi Oleg, aplauze noastre pentru domnul primar. И Толпуховское сельское поселение представляет глава администрации Абрамова Ирина Евгеньевна. Очень серьезно. Aplauzele noastre pentru colegii noștri. Так. Стимați locuitori, уважаемые друзья, вот места маловато, но я думаю, что наши коллеги из Украины возьмут экземплу. Пример вот с наших коллег из России и на следующий год, а может быть до следующего. У нас еще много мероприятий. Нам удастся вместе с вами предоставить возможность и населенным пунктам из Крижопольского района заключить напрямую договора с нашими коллегами в дальнейшем. Договорились? Спасибо. А сейчас, уважаемые друзья, я хочу предоставить слово нашим друзьям, нашим коллегам из Россотрудничества, которые помогали нам не единожды, и с которыми я уверен, что нам удастся еще много совместных проектов реализовать для продвижения и поддержки нашей молодежи, учащейся молодежи, спортсменов, для того, чтобы мы чаще встречались на культурных мероприятиях. И я уверен, что это возможно, потому что мы этого хотим, потому что мы имеем возможность действительно встречаться, говорить, радоваться успехам друг друга. Михаил Владимирович, вам слово, пожалуйста. Уважаемый Григорий Владимирович, спасибо большое за такую прекрасную возможность посетить сегодня Дубасарский район, выступить на этой сцене. Сперва хотел бы всех горожан, всех жителей района, уважаемых гостей поздравить с праздником урожая, праздником труженика, фестивалем «Золотая осень». Не случайно, что сегодня столько гостей из Российской Федерации, из Украины. И сегодня мы стали свидетелем такого важного момента, как подписание соглашений между населенными пунктами наших стран. Межрегиональное, межмуниципальное сотрудничество — это очень важный аспект двухсторонних отношений
гуманитарного сотрудничества, которым занимается наша организация. Мы очень надеемся и этому будем способствовать всячески, чтобы связи в области науки, культуры, спорта, молодежного сотрудничества между Дубасарским районом и Собинским районом развивались. Более того, мы предпримем все усилия, чтобы наше сотрудничество, сотрудничество вашего региона с Российской Федерацией и дальше расширялось. Знаете, примеров наших отношений Российской Федерации и Республики Молдовы очень большое множество. Буквально совсем недавно, на этой неделе, на прошедшей, в Кишиневе прошел большой концерт, который был организован по линии Министерств культуры Российской Федерации и Республики Молдовы. В столице Молдавии выступил выдающаяся труппа под руководством известнейшего балетмейстера, вашего земляка, Бориса Эйфмана. Буквально полторы недели назад в Кишиневе прошел большой форум туристических компаний Российской Федерации и Республики Молдовы. И мы очень надеемся, что поток туристов из России в Молдову значительно возрастет. И это будут не десятки тысяч человек, это будут сотни тысяч человек. Что в Российской Федерации будет представлена продукция Республики Молдовы. Потому что не секрет, что российский потребитель при выборе всегда возьмет продукцию Республики Молдовы. Российский потребитель доверяет и любит то, что производит в Республике Молдова. А это, поверьте, дорогого стоит. Предпочтение покупателя. Ну и в завершение хотел бы поблагодарить еще раз руководителя Дубасарского района, который предпринимает все усилия для развития взаимоотношений между Российской Федерацией и Республикой Молдова. Спасибо вам огромное. Многоуважаемые коллеги, Григорий Владимирович, уважаемые друзья, спасибо вам огромное за этот праздник. Организовано все шикарно. Великолепный просто праздник. Молодцы. Скажу так, нужно дружить, нужно взаимодействовать, нужно держаться рядом. Будем порознь, нам нормально жить и развиваться не дадут. Поэтому я за дружбу, за взаимодействие. Мы братские страны, у нас одни корни. Поэтому я желаю вам всего доброго, здоровья всем и благодарим вас с праздником. Пожалуйста. Дорогие друзья, праздник продолжается, и пользуясь случаем, что вся российская делегация на этой сцене, мы еще раз всех поздравляем с праздником, с золотой осенью, с днем великолепного, с годом великолепного урожая, и хотим вручить наши сувениры, наши подарки вашему Дубасарскому району, его руководителям. И еще раз приглашаем всех в нашу гостеприимную Владимирскую древнюю землю, где находится 10 памятников ЮНЕСКО и где живут такие же замечательные люди, как и вы. Поэтому дружба только развивается. И теперь, поздравляю вас с праздником, мы хотим вам подарить произведение искусства, которое символизирует хороший урожай. Это хрустальное яблоко. Произведение наших мастеров из города Гусь-Хрустального. Лучший завод. Оно такое же, так же весит, как урожай Дубасарского района. И я его вручаю от имени нашей делегации председателю Дубасарского района Григорию Владимировичу Поличинскому. По игре вам, Игорь. По игре удар Йосин Комвинск. Вот это яблоко, я уверен, что придаст импульс тому, чтобы наши экономические агенты имели возможность, имели желание и имели урожай, чтобы нашими яблоками действительно угостить наших братских друзей из Российской Федерации.
Большое вам спасибо. И я уверен, что это действительно будет способствовать тому, чтобы наши коллеги из управления сельского хозяйства и перерабатывающей промышленности, наши экономические агенты, которые занимаются садами, брали пример с тех экономических агентов, которые вот и здесь представлены, великолепной продукцией и по вкусу, и по качеству. Спасибо большое. И еще. Вы знаете, мы не могли не приехать. Есть такая хорошая русская поговорка, что друг познается в беде. Мы знаем, что непростые времена испытывает и Дубосарский район, и его председатель. И поэтому мы в самые трудные минуты находимся рядом с ним, чтобы поддержать и Григория Владимировича, и жителей Дубосарского района. И поэтому мы дарим ему икону Георгия Победоносца. Это тоже произведение искусства. Пусть она всегда будет у него на видном месте. Пусть он берет пример с наших славянских святых. И нас никто не победит. За дружбу между народами. Спасибо. Спасибо большое. Уважаемые друзья, я хотел бы пригласить сюда на эту сцену моего коллегу из районного совета, представителя комиссии по сельскому хозяйству Сырбу Игоря. Домну вице-президенте комиссии. Сырбу Игорь. Он ушел, но я в таком случае приглашаю заместителя председателя района, домну Сандул Валерия Георгиевича, который непосредственно ответственен за работу по сельскому хозяйству, по поддержанию наших производителей. С приветственным словом, пожалуйста. Стимаци приятели, стимаци территории района Дубосарь, сын форте мындру казла, сарбатори ностр авем репрезентанц дин тоате, ну нума дин сфера агрикулы, дар авем репрезентанц дин тоате сферили. Permiteți-mi din partea de tot cei prezenți să duc cele mai sinceri felicitări agricultorilor noștri din region. Le dorim cât mai multă roadă, sănătate, fericire, bucurie, stimă, respect pentru că ei merită pe deplin. Mulțumesc! Ai, li, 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 li,
Trăind această viață, avem o datorie. Să ținem foc în vatră prin secole ce vin. Și umăr lângă umăr să creștem pomi în glie cu sfintele izvoare ca să ne înfrățim. Invităm Orchestra Regională de Muzică Populară Gheorghe Murgă. Thank you.
pe tine. Și dacă mă uit mai bine, Constantine, Constantine, ia cred că e așa pe tine. За собой не позвала, а смуглянки молдаванки часто думал по ночам. Ту твою смуглянку я в отряде повстречал. Раз кудрявый клен зеленый лист резной. Здравствуй, парень, мой хороший, мой родной. Клен зеленый, да клен. Пламенный привет всем с Украины. И мы хотим сказать, что мы очень любим ваш народ. Поздравляем всех вас с праздником. Желаем вам больших успехов, Божьей благодати и процветания. И привезли мы вам свои украинские песни. Перед вами выступят коллективы «Кряжаны» и «Молодички» Крижопольского района Винницкой области. Украинская народная песня «Ой, дубе, ты дубе». Дубе, ты зеленый дубе, на доме дубашку, два голубя.
музыки. Thank you.
В свою очередь хочу пригласить сюда главу администрации поселка Кожница Гафель Алексея Валентиновича. Алексей Валентинович, он только приехал из командировки, поэтому давайте поаплодируем ему. И, наверное, знаете, дорогие друзья, я узнал такую новость, что мы побратимы с городом Собинки. Знаете, вот
то, что завершилась наша культурная программа именно «Калинка», это, наверное, очень о многом говорит. И поэтому в рамках нашего соглашения мы делаем первый шаг. Мне очень хочется вот этот русский наряд, рубаху, подарить вашему Дому культуры, чтобы он согревал ваших этих артистов. И самое главное, чтобы наши с вами вместе артисты всегда были на высшем уровне везде. С праздником еще раз вас. Одеваем, одеваем. Одеваем, где жакет? Где жакет? Одеваем, одеваем. Ваша, шава, вон. Ласкаться мне, жульёмся. Все отлично. Aplauz din noastră pentru domnul primar. Este un cadou într-adevăr extraordinar, fiindcă două centre administrative. Apropo, dumnealor nu s-au cunoscut până acum, prima dată acum se întâlnesc. Deci sperăm că să văd da iubovi pentru conducători, pentru satele noastre, pentru orașul Sobinca și localitatea, comuna Кошница, что, действительно, приятения, дружба, чтобы всегда нам помогала в великих, прекрасных делах. Я думаю, что каждый из нас этого желает. Правильно? Ходец аплодим. И, конечно, передаем слово нашему Алексею Валентиновичу. Пожалуйста. Bună ziua tuturor! Eu o să încerc să vorbesc astăzi totuși în limba de stat, fiindcă mi-este complicat uneori să pronunț unele lucruri. Vreau să mulțumesc organizatorilor, în primul rând, pentru această deosebită sărbătoare, care deja mai mulți ani la rând tradițional se organizează în comuna Coșnița, în satul Coșnița. Într-adevăr, astăzi abia am reușit să revin de departe, de peste hotare și nu puteți vă închipuiți ce satisfacție are un conducător atunci când în lipsa lui totul merge bine. Sunt foarte bucuros și recunoscător și le mulțumesc colegilor mei de la primărie pentru faptul că au organizat decent prezentarea de astăzi a Comunei Coșnița, pentru că au asistat Consiliul Raional în organizarea acestui eveniment. Domnul președinte, multă putere, fiindcă a trecut dumnealui în săptămâna trecută prin niște evenimente mai puțin plăcute, dar care ne întăresc la un anumit moment în viață. Și vreau să, cu toate că poate nu este legat de evenimentul de astăzi, dar vreau să spun că Comuna Coșnița într-adevăr vă susține, domnul președinte. Suntem alături de dumneavoastră în orice clipe și cred că asta am și demonstrat-o nemijlocit a doua zi după situația care s-a întâmplat. Dar la temă. Я хочу искренне поблагодарить вас за подарок. Я это себе не оставлю, я обязательно передам в Дом культуры. На самом деле, то, что организуется Дубасарским районным советом уже несколько лет подряд здесь, в Кошнице, это что-то особенное. Мне кажется, даже для всей республики. Очень хочу поблагодарить Григория Поличинского, председателя района, за это, за всю поддержку, которую оказывает всем нашим селам из Дубасара. Buonasera a tutti, in primo luogo vorrei dire mulțumesc pentru sărbătoarea așa frumoasă, complimenti. Credo che nici la Chișinău așa este. Clar dacă e mai mare, ma nu e așa bogat. Și gustos. Și mulțumesc la Presidente, domnul Gregori, mi cer scuza cu tutta inima, emoție. La domnul Gregori și a tutti
colaboratorii lui și a tot publicul ăsta că e extraordinariu și simplu. Și asta e cel mai bogăția de în lume. Simplicitate. Mulțumesc foarte mult. Și un salut anche alla toti primarie de tot sate apropiche. Oricum am făcut parte loro foarte frumos. Și în domeniul asta vreau să vă candonez, speram că sunt la livello de se pot face asta, un mic canto O Sole Mio. Credo che tutti știi canti questo. Bine? Mulțumesc mult. Bună ziua! Vreau să aduc la cunoștință dispoziția președintelui raionului Dubăsari numărul 113N din 14 septembrie 2017 cu privire la organizarea și desfășurarea sărbătorii raionale Toamna de Aur la Nistru la Mărgioară, dedicat zilei lucrătorilor din domeniul agriculturii și industriei prelucrătoare, prin care se aduc mulțumiri
Și se menționează cu diploma Consiliului Raional Dubăsari și cadouri de preț fruntașii din gospodăriile agricole pentru munca depusă în activitatea profesională în sectorul agroalimentar în anul 2017, după cum urmează: Todica Ivan Mihail, mecanizator SRL Leva Baciu, primărie Coșnița. Vascan Mihail Todica. Afanasie, brigadir SRL Leva Baciu, comuna Coșnița. Coica Alexandru, vă rog persoanele menționate să apropie în față pentru primirea diplomei și cadourilor. În cazul în care nu sunt persoanele, rugăm conducătorul să se apropie aici în față pentru a primi cadourile. Coica Alexandru Gavril, operator din sistem de irigare, SRL Monsterax, primărie Coșnița. Grosu Valeriu, mecanizator SRL Agroprima, primărie Coșnița. Burlac Sergei, contabil șef SRL Coșni Agro. Bardier Iurie, muncitor SRL BMO Group. Soltan Oleg, director SRL Nistrean Group, primărie Părâta. Gerlac Alexei, mecanizator. Mecanizator SRL Cor Agrostel. Doban Genadie, mecanizator SRL Eco Spirit. Țurcan Valentina, muncitoare SRL Eco Spirit. Bulat Nina, muncitoare GC Papuc Simeon. Rozneriță Veronica, Brutar SRL Aliment Ulei. Berzan Anatolie, mecanizator CAP Dorcop Agro, primărie Dorotskaya. Чудин Петру, механизатор СРЛ Дорнист Агро. Кройтор Анатолия, механизатор СРЛ Чип Дор Агро. Паладий Галина, Брутар СРЛ Ти Растон. Бешляга Сергей, механизатор СРЛ Агротирас, примария Моловатанову. Бешляга Иван Василий, механизатор ГЦ Газя Олег. Агатьев Григорий, механизатор СРЛ Виктория Кочьерь, примария Кочьерь. Танасев Андрей, шофер СРЛ Салоник Класс. Исаак Георгий, бригадир СРЛ Агро Голд Вит, примария Муловата. Ставинский Георгий, бригадир СРЛ Агро Голд Вит. Санду Ион, механизатор СРЛ Агро Дак Групп. Ставинский Борис, шофер СРЛ Агро Дак Групп. Дуарго Пике, зато Оксентя Сервичи, примария Оксентя. Долгий Сергей, механизатор Оксентя Сервичи. Дуага Илии, механизатор Оксентя Сервичи. Булат Валерию, механизатор Оксентя Сервичи. Парфени Андрей, комбайнер Vitum Agro Servicii SRL, primăria Holercani. Oxentia 4. Țâmbal Maria, muncitoare Elvitescom, primăria Ustea. Попов Сильвия, мунчитуари, Елветис Ком.
Popărțac Elizaveta, muncitoare. Întreprindere individuală S. Urâtul. Balan Petru, agronom, SRL Star Agro Group. Andronache Ruslan, mecanizator, GC Sclifos Ion. Se menționează conducătorii întreprinderilor agricole din raionul Dubăsari. Vera Simeonov, conducător CAP Dorcop Agro. Aplauze pentru doamna Simeonov. Nina Urâtu, conducător întreprinderi individuală S. Urâtu. Mariana Păslaru. Aplauze pentru doamna Urâtu. Conducător SRL Star Agro Group. Se menționează cei mai tineri specialiști angajați în sectorul agroalimentar din întreprinderile agricole. Danilov Petru, lucrător SRL Monsterax. Balan Petru. Aplauze pentru tinerii muncitori. Agronom SRL Star Agro Group. Popov Silvia, muncitoare, SRL Elvetiscom. Se aduc mulțumiri și se menționează veteranii muncii în agricultură pentru activitatea rodnică și îndelungată în domeniul agriculturii. Primăria Comunii Coșnița, Larionov Maria Fiodor, Feodosievna. Cânta bine Nicolae. Cântă bine. Socolov aplauze Andrei. Aplauze pentru oamenii muncii. Bravo! Primăria Doroțcaia. Bacioi Petru. Fiodor. Berzan Elizaveta. Primăria Pârâta. Surcan Nicolae. Candauров Галина. Примария Моловата. Сырги Зинаида. Попа Зинаида. Примария Моловата Нова. Кожухарь Василий. Мошняга Мария. Примария Кочиерь. Гацкан Михаил. Нирка Алексей. Мицкул Владимир. Аплодисменты, ворог, братцы Мунчий. Примария Холеркань, Порубин Илья, Санду Георгий, примария Оксентия, Соколовский Ефросинь.